в самом сердце леса, где обычно слышны только шорох листвы и пение птиц. Мы нашли нечто странное. На берёзе чьи-то жуткие трофеи. Головы, ножки, крылья. Кузнечики аккуратно разорваны и брошены, как будто назло. Кто-то с особой тщательностью обглодал каждую из них. Не животное, не птица. Выбирал и оставлял знаки, будто бы кто-то наблюдал. Это не просто случайность, это предупреждение. А если это не для нас, а для кого-то еще? Кто-то метит территорию или играет, что-то скрывается среди деревьев, и оно знает, что мы пришли. А если оно еще здесь?